Сегодня такой дождливый день был. Все равно краски лета прекрасны. И настурция ярко-красная и желтенькая, а вот ярко-оранжевая, как огонечки. Начинает эхинация распускаться. Ну, как много головочек. Это я вообще для себя снимаю. Так, напоминание о лете. Потом буду зимой смотреть и радоваться. И черная смородина. Крупная, красивая. И вот желтенькая. Прозрачные, там даже косточки видно. Малинку жрет улитка. Значит, даже не созрела. Крыжовник.